один из этих недотеп, вор Эктора. Вот повезло. Оксфорд Берри. Известный риверсайдский ростовщик. Нанесу я ему визит, пока он не перепродал голосовой аппарат. Надо выпить. Потому что Путин бесконечная ночь. Голос, как гром. Скорее обычный голодранец. Кроводина грязная. Не знаю. Все больше людей поддерживают интерьер. Пол царства за кофе. А? Что это было? Шевельнулся. Совсем я заскучал. Отдохнуть бы.
опять сушеное мясо. Ненавижу. Не хочу вставать. Если зазеваюсь, крысы сожрут.
погода меняется. Малышка Луни хотела платить ему мзду, так он в одно мгновение схватил ее за руку и откусил палец вместе с кольцом. Конечно, нет. Влепила ему со всей дури. А чё уж за любовь умыльнулся и колечко в карман упрят. Он самый. Малышка Луни хотела платить ему мзду, так он в одно мгновение схватил ее за руку и откусил палец. Она поди сникла сразу. Что происходит? Стоять на месте!
колечек целая коллекция. Что тут у нас? Бешеный тип. Спрячь меня. Пришлось отнести просто Коксхарту Перри. Что? Зачем? Это не самое ужасное. Пришлось зайти в переулок по малой нужде. И тут я случайно уронил брошку в канализацию. Шабадай, Чокс, бешеный тип.
Малышка Луни хотела платить ему мзду, так он в одно мгновение схватил ее за руку и откусил палец вместе с кольцом. Конечно, чок, сбежал ему со всей дури. А Чоук только ухмыльнулся и колечко в карман спрятал. Малышка Луни хотела платить ему мзду, так он в одно мгновение схватил ее за руку и откусил палец. Хотела платить ему мзду, так он в одно мгновение схватил ее за руку и откусил палец вместе с кольцом. Откусил палец вместе с кольцом. Конечно, нет. Влепил его до всей дури. А Чоук только ухмыльнулся и колечко в карман спрятал. Он самый. Малышка Лун... Не хотел оплатить ему мзду. Так он в одно мгновение схватил ее за руку.
Эй! Я не доложу страже, клянусь! Я не доложу страже, клянусь! У меня есть товары для темных дел. Ты знаешь, где меня найти. Всегда рад видеть вас, мистер Вор, но я все еще жду новостей. Непременно приходите попозже.
промок. Замерз. Надо было тепленькое место искать. Лучше уж так жить, чем побираться.